как мы и говорили, мы промазываем каждый участок соприкосновения камней. И торцевые тоже. Это необходимо делать для того, чтобы поток горящих газов, который обогревает, собственно, само тело камина, не гулял, а был целенаправленно направлен в свои отверстия. Правильно ведь я говорю? Правильно. Вот. На первый взгляд камин кажется очень тяжелым. Да нет, он всего будет весить тонна 460 килограмм. 1460 килограмм. Уверяю вас, уважаемые зрители и соискатели таких удобных каминов, что бельевой шкаф ваш весит не меньше.